поддержать прошлый, не до конца закрепившийся вот опыт 2004 года. Я хочу действительно, чтобы Украина наконец-то претерпела тех изменений и вышла из-под российского, советского влияния и наконец-то стала европейским государством, где превалирует закон над связями и правда над ложью. Не хочется жить вот в свободной стране, где меньше понятий, больше честности. Хочу, чтобы мое лицо было видно власти. Хочу, чтобы мой голос был услышан. Хочу, чтобы они знали, вот такой-то парень пришел, и ему не безразлично. Я уверен, что среди нас очень много агентов, можно так сказать, людей, которые репортуют об этом и отчитываются. Я хочу знать, чтобы что меня видно там, что нас, нас больше, чем только в Твиттере или в Фейсбуке. Если у дончан все хорошо, если они считают, что их права защищены, если у них хорошая работа, если у них все хорошо в социальной сфере вообще в различных сферах как бы их жизни они могут как бы сидеть дома продолжать на диване смотреть телевизор жарить картошку но если у них не до конца все хорошо то почему бы не попробовать то есть у нас уже был опыт 70 лет жизни при советской власти 20 лет после нее с Россией и если кого-то это устраивает можно ничего не делать но я хочу попробовать иначе слава богу появились Твиттер и другие независимые источники информации, где мы можем читать правду. Я рад, что разъяснять уже как бы мало кому что нужно. И то, что в прямом эфире можно смотреть через YouStream и через Twitter, читать все новости из Киева, соответственно, как-то реагировать, понимать, что происходит, но ну, это по-настоящему одно из самых, конечно, значимых достижений интернета после котиков, безусловно. Но тот факт, что в Донецке собралось 150 человек, для пророссийского региона это неплохо. Организация, она может быть не так хороша технически, но видно, что э, дончане приходят очень искренне, и это совершенно действительно не партийные люди. Это обычные граждане. Я очень рад, что нет партийной символики. Меня лично это очень э, радует. У нас, наверное, все еще осталось. Боязнь и страх после 1937 года, когда люди очень боялись выступать против действующей власти и пассивность в Донецке, она, в принципе, объяснима. Но хорошо, что интеллигенция, и среди моих знакомых очень много там. Я вижу, что это определенные какие-то круги, интеллектуальные, возможно, которым не безразлична судьба и которые уже не боятся, слава богу, имея относительно позитивный опыт проведения митингов в 2004 году.